В общем, зарплаты ВТБ в Нидерландах, но что-то, я не понял, дискриминация по возрасту или что это значит. 13-15 лет это что, возраст или опыт работы? Нужен, чтобы получать столько. Короче, 20 евро в час. Я так понимаю, зарплата ВТБ в Нидерландах, по-моему, Это там, грубо говоря, 5 часов в день подрабатывать, 100 евро в день. По пару тысяч евро можно рассчитывать, если студентом быть, дополнительно работать. Я думаю, неплохой вариант. Надо сыну сказать, что он не сын миллионера, а пускай идет работать в ВТБ Нидерландский и уже зарабатывает сам себе деньги уже легче будет семейному бюджету.